В 1711 году по указу Петра I к востоку от царского летнего дворца и сада был основан литейно-пушечный двор. Рядом с ним образовались две слободы – Литейная и Пушкарская. А через лес к большой перспективе Невскому проспекту была проложена широкая просека будущий Литейный проспект, ставший впоследствии главной магистралью литейной части. Добрый день, друзья! Мы начинаем сегодняшнюю прогулку от Невского проспекта. Подходим к пересечению с Владимирским проспектом и Литейным. Ну и поворачиваем, как вы поняли, на Литейный. Сегодня почти каждый дом Литейного обладает исторической ценностью. А многие достопримечательности спрятались во дворах. Доходные дома, особняки, квартиры, музеи, храмы, театры, книжные магазины, культовые бары на улицах, названных в честь писателей. Все это находится вокруг этого проспекта длиной почти в 2 километра. Несмотря на то, что нумерация домов идет от Невы, мы начнем прогулку с Невского. Так вы сможете пройти из центра города до Литейного моста. Одним из первых домов вниманию гуляющего представит дом номер 60. Это у нас вот с той стороны дороги справа, и мы идем пока по левой части, ну, в общем, по нечетной стороне идем, с правой четная будет. Дом Салтыкова-Щедрина. Михаил Евграфович жил в нем до своей смерти в нем. В нем сатирик российский написал современную идиллию, пестрые письма, мелочи жизни, пашихонскую старину и большинство своих сказок в аллегорической форме, изобличающих недостатки монархического строя. К нему в гости захаживали его друзья и братья по перу Тургенев, Достоевский, Островский. После его смерти в этом доме выпускались газеты «Волна», «Вперед», «Эхо». Но в середине 20 века, как и многие дома в этом районе, подвергся перепланировке. Поэтому квартиры знаменитого писателя в том виде, какой была, уже нет. Так, ждем сейчас. Перебежим на четную сторону. И нам нужен тот зеленый садик. Ладно, начну отсюда. Адрес Литейный, 56. Здание Мариинской больницы, которая непрерывно работает с 1805 года. В 1803 было начато строительство, в 5 закончено. Во все войны, во все блокады больница работала не переставая. А учреждена она была Марией Федоровной, женой Павла I, мамой Александра I. Да, мы здесь Саша оставим. Ну и Николая I, да? Вроде не ошибся. Женщина была
очень, можно сказать, наверное, сердобольной, и в ее попечительстве были все больницы, женские общества. Но изначально Мариинская больница была для нищих. Впоследствии, конечно, здание перестраивалось. Улучшалось современным принципам, да, и современным уже требованиям. Вот здесь сейчас установлен перед центральным портиком памятник принцу Ольденбургскому как попечителю и 40 лет руководителю, 40 лет руководил этой больницей. Это внук Павла I, то есть он продолжил дело своей бабушки, многим отличился в истории России. Вот как мы видим, сверху написано «Мариинская больница, учрежденная для бедных» в 1803 году. Расположена она на месте бывшего итальянского сада. Он был от самой Фонтанки и, можно сказать, до современной улицы Восстания. Ну а следующий объект, который нас может заинтересовать, это как раз дом через дорогу. Кому-то он может показаться некой современной советской постройкой за счет обилия стекла, бетона, но нет. Это еще дореволюционная постройка, стиль модерн, новый пассаж, торговые ряды. То есть задача была утилитарная, нежилая. Сейчас мы вернемся на светофор. Ну и в этом месте начинается литейная часть, литературная литейная часть. Еще до революции в этом пассаже начали продавать книги. Ну и в советское время после революции было организовано и торговля иностранными книгами, и теми, которые печатались в Германии по заказу коммунистической власти, скажем так. Изначально магазинчик «Подписные издания» был и есть сейчас, и Академкнига. Центр книги и графики. Кстати, вот один из объектов, говорящий нам о литейном прошлом этого проспекта. Ну, про Литейный двор я буду говорить чуть дальше, уже ближе к его историческому расположению. Вот такой вход в «Подписные издания». Магазин очень френдли ко всем. Я ходить по нему сейчас не буду, вам просто подсвечу, что здесь есть кафешки. Можно где-то посидеть.
Ну и объединено, по-моему, с Академкнигой. Сейчас выбегу. Вот следующее странство называется Академия. Раньше как раз было, по-моему, Академкнига. И вот эти вот все истории с железячками, переплетами, это все историчное и оригинальное. Вплоть до задвижечек. Классно, классно. Ну а мы выходим. Если что, адрес Литейный 57. Сейчас обязательно привернуть во двор Центра книги и графики. Это Литейный 55. Вот, дабы разбавить строгий стиль модерна, архитектор две таких вертикальных вставки соорудил архитектор Васильев. Дом, торговые ряды с оградой 1912-13 года. Потыкала мышкой в него. Вот здесь мы можем войти во дворик. Это вот остатки итальянского садика. Сад был, вот эта вся местность была подарена Петром своей сестре. По-моему, Екатерине Алексеевне. Так, ну и следующий двор. По идее, тоже можно попасть. И не просто можно, а нужно. Здесь мы найдем памятник потерянной книги где-то. И очень призабавнейший мурал на стене, но он сейчас вот этим вот сооружением перекрыт. Кое-что осталось. Маяковский, Ахматова. Что делать? Гоголевский нос. Так, что здесь пишут? Галерея находится в историческом здании. Изначально здесь располагалась типография.
Государственной публичной библиотеки имени Салтыкова-Щедрина, открытая в 1928 году. Сегодня центр – это арт-пространство и площадка для лекций, мастер-классов, семинаров, выставок живописи, графики и декоративно-прикладного искусства. Что-то я потерянную книгу сильно не увидел, но вот тут есть типографский пресс. Явно. А вот, наверное, потерянная книга. На лавочке. Ловчица. Так, а что здесь? 3 февраля 1863 года рядом с этим местом Некрасов потерял рукопись романа Чернышевского «Что делать?». Рукопись нашли через 3 дня. Ответ на вопрос ищем. Хорошо. Вышли опять на Литейный. Здесь у нас начинается улица Жуковского. Это вот все литературные улицы у нас будут уходить. Ну и плюсом название-то литературное, а содержание современно-алкогольное. Такое куча баров, ресторанов. Слева мы проходим. У нас задняя, скажем, часть, ну или та часть, которая выходит на Литейный. Вот даже не знаю, правильно ли сказать, имеет отношение к фонтанному дому. На фонтанку выходит дворец Шереметьевых. Ну а в этом доме жила Анна Ахматова. Ну и здесь существует музей имени Анны Ахматовой, в который можно попасть, зайдя опять же во двор. Ну не во двор, а через арку в сад. Здесь нас встречает Анна Ахматова. Стена, расписанная стихами. Ну и вот сад фонтанного дома. Карта. Сейчас вам покажу, где вход в музей. Плюсом ко всему здесь организована на улице экспозиция, посвященная Иосифу Бродскому. Переживи крик, переживи смех, переживи стих, переживи всех. Здесь, в саду фонтанного дома, в летнее время устанавливает рояль, открытое для всех. Можно
прийти поиграть. По-моему, мотивчик из погоды, да? Музей, касса. Сегодня еще Андрей с утра пришел, касса. Поэтесса Анна Ахматова прожила здесь почти 30 лет. Сначала в Северном, потом в Южном флигеле, в квартире известного искусствоведа и теоретика авангарда, а затем и своего мужа Николая Пунина. Музей был открыт в 1989 году. Уже правильно, а тут уже Внутри можно увидеть предметы, связанные с жизнью поэтессы, книги, письма, а также различные изделия ее произведений. Издания. Здесь проходят поэтические чтения и другие творческие встречи. Кроме того, в музее открыта постоянная экспозиция, посвященная Иосифу Бродскому, которую мы только что прошли. Так, и что-то здесь тоже. А что здесь такое? Что за клозет? Я понял. Интересно. Дай-ка руки золотые, поцелую руки. Тут нужна пояснительная бригада. Ну, наверное, вот QR-коды, если есть желание. Так, выставка, наверное, вот это вот Гавриил Лубнин. Взлет, посадка, жизнь, загадка. Напомню, что мы сейчас в Шереметьевском саду. Давайте еще один откроем. Тут вот стояли всегда вот эти постаменты, не помню с чем. Но вот какая-то непонятная штуковина. Гладненько. Может быть, конечно, найдется кто-нибудь, кто это понял и осознал, и в комментариях напишет, что это было.
Ну, это уже что-то из последнего тут дописано, вот, связанное с этим экспозицией, которая в саду. Так, а мы поворачиваем обратно на Литейный. Идем до дома номер 51. Вот арочка под этим эркером. Мы попадаем в драматический театр на Литейном. Под него еще в 1908 году переоборудовали Шереметьевский манеж и конюшенный флигель, которые находились при фонтанном доме. И вот вход в театр. Театр с самого начала своего существования мог похвастаться смелым репертуаром и репутацией театра сильных ощущений. Там ставили пьесы французского театра ужасов Гранд-Гиньоль, фарсы, сатиры, пародии, а также реформаторские постановки. Такой фонтан напоминает чем-то фонтаны летнего сада. Но вот тем театром, который мы видим сейчас, театром на Литейном, он стал в 1991 году. Так, давайте я вам репертуар на май покажу. Юбилейный 115-й сезон. Ой, наверное, прям сильно мелко, сильно мелко. Я вот так сделаю, QR-код. И все дела. Внутрь не буду заходить, сейчас кто-то, видимо, идет на постановку. И не хочется сейчас мешать хорошим людям. Нам бы сейчас перейти Литейный к дому номер 46 на четную сторону. Дом под номером 46, конечно, не выглядит слишком примечательно со стороны проспекта. Однако его двор – настоящее историческое и культурное место. Здесь раскинулся роскошный сад, негласно названный на французский манер садом Сен-Жермен или садом дома Пестеля, в честь одного из зданий, за стенами которого он прячется. В саду очень спокойно и тихо, особенно на контрасте с шумным Литейным, поэтому уделите несколько минут отдыху и прогуляйтесь вокруг фонтана в центре. Это место еще и портал в прошлое. Здесь когда-то читала стихи Ахматова, выступал Шаляпин, а в конце 1970-х собиралась творческая элита города. Говорят, что сад знал Бродского, Довлатова, Цоя, Кинчева.
Ну а сейчас, видимо, идет реставрация крыш. Поднимают стройматериал. Ладненько. Даже плиточка под аркой. Здесь глазурированная майолика. Так, где тут кнопочка? Тут кнопочка. Шпик. Здесь мы уже подходим к перекрестку с улицы Белинского. Ну и чтобы лучше увидеть, я прям аж побегу. А увидеть что? А увидеть уже самый парадный Петербург. Дом под номером 42. Красивое двухэтажное здание в архитектурном стиле итальянского возрождения с вкраплениями барокко. Это особняк, построенный в середине 19 века для Зинаиды Ивановны Юсуповой, урожденной Нарышкиной. Вероятно, одно из самых нарядных зданий Литейного. Да. Такие у входа кариатиды поддерживают балкончик. Внутри парадные интерьеры, позолота, пышные плафоны, люстр, просторные залы. Сегодня это крупный культурный центр. В особняке проходят экскурсии, концерты классической музыки, театральные вечера. Вдалеке у нас виднеется купол цирка на Фонтанке. Так, а слушайте, давайте обратно туда вернемся. Вдруг дверь открыта, мы зайдем. Нет, даже иногда, знаешь... Культурный центр. Мы ж культурный. Здание закрыто на ремонт, к сожалению. Но прикоснуться к истории, к этим оригинальным, наверное, латунным ручкам и деревянным дверям вы можете. Вот. Дворец Юсуповой построен в 1852-59 годах. Бонштенд. Скульптор Трискорни.
здесь у нас начинается улица Некрасова. И дом. Так, сверим карты. Да, все правильно. Дом номер 36. В нем располагается музей-квартира Некрасова. Здесь поэт жил с 1057 до своей кончины в 1877 году. Эти комнаты занимают ключевое место в истории российской литературы и журналистики. В квартире издавались «Современник» и «Отечественные записки». А сама квартира была центром притяжения для творческой интеллигенции второй половины XIX века. Улица Некрасова ранее называлась Бассейной. И именно по ней герой Самуила Маршака гулял. Вот там. А Бассейная почему? Да потому что там и в конце, с пересечением с 8-й Советской, были бассейны, пруды, которые снабжали водой летний сад. Тут на самом деле не так-то много пешеходных переходов. Хотелось вот еще в этот садик заглянуть. Там должен быть памятник Некрасову. Здесь у нас через дорогу. А нет, там дом 39, нам 33-й дом нужен. Ну, собственно, у нас через дорогу дом Пашкова, Литейный 37. Ну и в нем можете увидеть бюст Некрасову. И вот можно зайти прям по центру остановки. По дворикам погуляем. Уши хоть отдохнут от шума. Забавные балконы кто-то себе слепил. Такое ощущение, да, что это при реконструкции, наверное, послевоенной. Забили двутавры в стены. И сделали балконы. Уже зацветают сирени. Прям запах. Кайф.
Артиллерийский переулок. Узенький. Так, ой, опять перебегаем. Есть возможность. Вижу зебру, перехожу. С правой стороны вот такой вот торговый деловой центр, Преображенский двор. Сейчас тут вот такое прочитаю. В 1726 году по указу императрицы Екатерины I местность к востоку от Литейного проспекта и до Лиговского канала стала застраиваться деревянными казармами для лучшего плезира в перспективе Литейной, как говорилось в указе, и для всякого случая в нужде в солдатах. По высочайшему повелению здесь стал заселяться старейший в русской армии лейб-гвардии Преображенский полк, в связи с чем сама местность получила название Преображенская Слобода. Это вот все до Некрасова, весь этот квартал. Впереди нас будет ждать Спасо-Преображенский собор на улице Пестеля. Как раз мы сейчас к ней подходим. Вот как раз горит зеленый, надо перейти. Улица Пестеля. Ну и прямо по центру у нас Литейный проспект 24. Дом Мурузи, многоквартирный жилой дом, ранее доходный. Он носит имя одного из своих владельцев, потомка византийского княжеского рода Александра Мурузи. Его семья перебралась в Петербург после казни турками отца Александра, служащего Османской империи и тайного агента России. Первым владельцем тогда еще деревянного дома был Николай Рязанов, возглавлявший первое русское кругосветное путешествие. Мурузи, испытывав особые чувства к востоку, задумал перестроить особняк в камне, построенное в неомавританском стиле при помощи архитектора Серебрякова. Здание сильно выделяется на фоне остальных. Вот можем посмотреть, что у нас слева, что у нас справа и как выглядит дом Мурузи. Отделанный в восточном стиле, украшенный угловыми башнями, эркерами, терракотовыми колоннами и арабесками, внутри огромными зеркалами, мраморными скульптурами, коврами, мебелью из экзотических пород дерева. В более чем 50 квартирах он принимал видных жителей Санкт-Петербурга. И в 20 веке стал одним из очагов культурной жизни города. В разные времена здесь жили Мережковский, Гиппиус, советский и российский писатель Даниил Гранин, поэт Иосиф Бродский. В его квартире открыт мемориальный музей «Полторы комнаты». В особняке работал Петроградский дом поэтов,
созданный по инициативе Николая Гумилева, а также студия молодых переводчиков, вдохновителем которой был Корней Чуковский. По улице Пестеля справа по ходу движения, ну вот мы как шли, Спасо-Преображенский собор, а с противоположной стороны церковь святого великомученика и целителя Пантелеймона. Рядом с ней эклектическое здание одной из старейших российских высших учебных заведений Академия Штиглица. Ну а мы движемся далее по Литейному. И практически сразу по правую руку нас встречает на углу с Кирочной дом офицеров с узнаваемой башней. Раньше в здании, построенном специально для офицерского собрания армии и флота, в 1898 году культурно отдыхала военная элита. И проводились концерты, приемы высших чинов и официальные встречи. А в советские времена здесь располагался дом Красной Армии. Ну и дом офицеров. Также на Литейном есть, я вот так вот проскочу, китайский сад дружбы, подаренный Шанхаем, по-моему, 300-летию Петербурга. Встречает нас двумя львами, пагодой. Далее нас встречают керамические 9 драконов. И искусственный прудик с вербами. С вербами, господи. С сакурой. Ох ты. Ты же. Но, по-моему, это яблоня. Вот это яблоня. А вот это яблоня ведь? Или это сакура? Большинство экспертов склоняются, что это все-таки сакура. Вот это? Да. Хотя есть те, которые считают, что это все-таки яблоня. Просто сакура, по-моему, следующее дерево. Оно, ну, судя по прошлому году, Нет, ну вот первое совершенно это- точно. свело иначе. Вот это вот третье. Да. И Вон вот то. это- вот там точно сакура розового цвета. Но в этом году что-то она померзла и Да, померзла. не удалось подцвести. Ну вот, я тоже склоняюсь, что это яблоня. А вот это дерево, та самая сакура. Вот. Вместе с цветущими деревьями здесь был организован еще и прудик. Но что-то он без воды. Но было бы, наверное, красиво, если бы тут как-то это все текло и переливалось. Но что имеем, то имеем. Вот это 2 точно яблони. Точно.
Хорошо. Возвращаемся на Литейный. И по большому счету мы таки подошли к той части Литейного проспекта, которая и дала ему это название. Там впереди возвышается над всеми дореволюционными постройками так называемый Большой дом на Литейном, здание НКВД, потом КГБ, потом ФСБ. Как раз на его месте был построен Литейный двор. Был старый, был новый арсенал. Сейчас подойдем поближе. Самое первое здание на Литейном дворе было построено вот прямо где начинается мост. Слева от него уже комплекс зданий, который наименовался Арсеналом, построенный при Петре. Далее, в начале 19 века, с правой стороны, как раз где Большой дом, был построен новый арсенал, которое впоследствии было передано суду. Суд в нем располагался. А почему-то? Потому что все здания тогдашнего арсенала, все производства были переведены на правую сторону Невы, построили Литейный мост, арсенал переехал туда, там Арсенальная набережная, Михайловская улица. От старого арсенала уже не осталось ничего, на его месте в 1808 году было построено здание и сформировано Михайловское артиллерийское училище военное. А на месте, где Большой дом, уже в революцию он был разгромлен и сгорел в пожаре. Был построен Большой дом на Литейном. То бишь, по большому счету, от Литейного двора мы ничего и не увидим. Вот, перешли Литейный и Михайловская военная артиллерийская академия. 1800, а с другой стороны 1870 что ли год. Странно.
Заодно вам покажу, сейчас выйдем на Шпалерную. Возможно, там еще остались артефакты в виде памятных досок на зданиях. Ну и такой момент, что Петр повелел всем своим близким родственникам селиться в этой местности. Всем своим сестрам, братьям, невесткам. Сейчас покажу эти особняки, они еще остались.